Ты мою цаплю спугнула. Да как же ты, сосед, в такую беду попал? Ох, и не спрашивай, братец. Видно, конец мой пришел. Сделай милость, поддень рогами дерево. Помоги мне. Не слушай, олень, не давай волку воли. Не слушай, не слушай. Куда же ты, братец? Не оставляй меня в беде. Ведь недаром тебя благородным оленем зовут. Верь моему волчьему слову, век тебя благодарить буду. Никогда никого не трону, мухи не обижу. Ты на воле, сосед. Прощай. Рано прощаться вздумал. Стой, не уйдешь. Что ты, сосед? Постыдись. Ты же мне слово дал. Сам дал, сам и назад взял. Мы, волки, своему слову хозяева. Ведь под сосной-то я в засаде лежал, тебя поджидал. Погоди, волк, слыхано ли это дело за добро злом платить? Кого хочешь, спроси. Вот,
Хоть этого барсука, пусть он нас рассудит. Что ж, можно и барсука. Поди-ка сюда, барсучок. Нет, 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 нет. Барсук, волку не судья. Спросите-ка лучше у соседа моего, у зайца Куцова. Удрал Куцый. Ха-ха-ха. Что ж, братец, видно, не найти нам с тобою судьи. Пойдем в мое логово. Спросим мою волчицу. Уж она-то нас рассудит по совести. Ой, беда у нас нынче случилась. Забрел к нам на опушку серый волк. Сейчас мы это дело обсудим. По косточкам разберем. Здорово, соседи! Куда это вы собрались? Да вот, соседушка-медведушка. Подстерег я в засаде оленя. Хочу его съесть, а он не дается, спорит. Спорит? Вот оно как! Что ты, олень, на это скажешь? Я волка из беды выручил. Из-под сосны вытащил, а он меня за это загрызть хочет. Будь судьей, рассуди нас. Ну что ж, ладно. Только чтоб рассудить вас по совести, по справедливости, надо мне сперва на эту сосну поглядеть. Ведите-ка меня к ней. Так-так-так-так-так-так. Стало быть, ты, олень, эткую сосну рогами поддел? Да. Что-то не верится. Хвастаешься. А ну-ка, поддень еще раз. Да, и впрямь поднял сосну. Силен зверь. Ну, а теперь ты, волк, покажи, как это ты здесь уместиться мог? Уж не обманываешь ли ты меня? Вот так и лежал. А ну-ка, опусти сосенку. Что, волк? Вот теперь ты в засаде сидишь. Ну и сиди себе. Никто тебя больше не выручит. А ты, олень, не будь глуп, не давайся в обман, не верь волчьему слову.